Жили. Метка. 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 Сегодня к нам вот заехал такой автомобиль. Названием Geely Courage. По какой причине ремонт, Вадик, расскажи. Замена цепи ГРМ. Какой пробег? Пробег 22 тысячи. 22 тысячи. Застучала цепь, да? Параллельный импорт, поэтому дилер не берется, да? Но он берется, просто он еще они не меняли, пока не было обращений. И, короче, человек не рискнул ехать, так как не знаю пока ничего за них. Говорит, лучше съездить к тому, кто уже это делал. Угу. А ты делал? А я делал. Заводим, проверяем? Ну, работает тихо. Не сравнить, как она стала. Все отлично, ты доволен? Сделано, да, я доволен. Хозяин, думаю, тоже будет доволен. 100%.